Радуйтесь, что вы православны, что Господь вас не оставляет. Вот чему радуйтесь всегда, говорите. Вспоминайте слова Господа. Не бойся, малое стадо, ибо Отец благоволил дать вам Царствие Небесное. Вот чем утешайтесь. С этим упованием на Бога ложитесь и поднимайтесь с Ним. В дороге призывайте Его, и где бы вы ни были, всегда будьте в Боге. Тихая радость веющая тогда приходит. Человек весел, потому что ему хорошо, в него радость на сердце. Всем хочет он добра, потому что он в любви, а это спасение. Вот чего достигайте. Всем желайте добра, и даже добра. И этим спасают.